Привет, меня зовут Лена, я готовлю ПП-десерты без сахара. Сегодня я покажу вам, как приготовить торт из 3 простых ингредиентов. В нем натуральная сладость яблок и необычная текстура с орехами. Готовится он очень просто. Друзья, я подготовила для вас сборник рецептов из самых простых ингредиентов. В нем 15 новых десертов, которых нет на моем канале. И приготовить их вы сможете, купив продукты в обычном магазине, а большая часть ингредиентов уже есть у вас дома. Во всех этих десертах нет даже подсластителей. Особенно хочу выделить удивительное шоколадное печенье с насыщенным вкусом, которое готовится даже без муки. И потрясающий апельсиновый тортик. Такого интересного вкуса я не пробовала ни в одном другом десерте. Кстати, помимо рецептов в этой книге есть бонусная страничка с заменами, чтобы вам было еще проще готовить. Переходите по ссылке в описании и скачивайте книгу. Нам понадобится чуть больше килограмма вкусных сочных яблок. Разрезаем их пополам и вынимаем серединку. Выкладываем на противень срезом вниз. И выпекаем при 180 градусах Цельсия около 30 минут. Яблоки должны полностью размягчиться. Это можно проверить с помощью деревянной шпажки. Ложкой вычищаем мякоть из половинок. Должно получиться около 720 грамм мякоти без шкурок. Добавляем 60 грамм кокосового масла. Можно также использовать масло ги, с ним крем будет иметь сливочный вкус. Или масло какао, будет аромат шоколада. Измельчаем блендером до максимальной однородности. На этом этапе можете попробовать крем на сладость. И добавить подсластители, если хочется послаще, или лимонный сок, если не хватает кислинки. Изначальный вкус крема очень зависит от ваших яблок. В идеале он в меру сладкий, нежный по вкусу, тогда ничего добавлять не нужно. Получается гладкий, однородный яблочный крем. Для удобства перекладываем его в кондитерский мешок. Можно пока отправить его в холодильник, чтобы крем немного загустел, так его будет проще использовать. Также нам понадобится 350 грамм любых орехов. У меня сегодня арахис. Но очень гармонично получается и с грецким орехом, и с миндалем, и с фундуком. Вкусы получаются разные, каждый по-своему прекрасен. Арахис лучше брать обжаренный. Если вы замачиваете орехи, то обязательно просушите их в духовке до хруста. Измельчаем орехи в крошку с помощью блендера. Не слишком долго, не стоит дожидаться, когда начнет выделяться масло. Получается мелкая ароматная крошка. Для сборки торта обязательно использовать какую-либо форму. У меня это кольцо диаметром 16 см. Кольцо стоит на подложке, внутрь я выкладываю ацетатную ленту для удобства извлечения. На дно выкладываем слой арахисовой крошки, примерно 80-90 грамм. Распределяем ровным слоем. Можно даже немного утрамбовать. Выкладываем примерно 250 грамм крема. Разравниваем лопаткой. Высыпаем еще один слой арахиса. Распределяем. И еще слой крема. Крем у меня полежал в холодильнике совсем недолго, но уже начал загустевать. А в процессе охлаждения торта крем еще сильнее застынет. Третий слой арахиса и третий слой крема. Совсем немного, буквально 20-30 грамм крема желательно оставить на покрытие. Накрываем торт пищевой пленкой и отправляем в холодильник как минимум на 6 часов. Когда торт настоялся, снимаем с него пищевую пленку, кольцо и ацетатную ленту. За счет застывания кокосового масла в креме торт вполне стабилен. Покрываем боковую поверхность торта оставшимся кремом. И посыпаем дробленым арахисом. Удобнее всего делать это над противнем, так как орешки точно будут сыпаться. Тщательно покрываем боковую поверхность торта. Получается простой и очень аппетитный тортик. Его можно украсить ягодами или шоколадом. Кстати, вкус этого тортика отлично сочетается с кислинкой ягод и с горьким шоколадом. Давайте его разрежем.
Очень мягкий и нежный торт. И по виду, и по вкусу он не вписывается в концепцию стандартного торта. Разрез выглядит немного необычно, потому что в нем не видно коржей как таковых. Да и текстура у этого тортика совершенно особенная. Но если вы любите орехи так же, как и я, этот вкус вас точно порадует. Первое, что вы чувствуете, когда берете кусочек этого торта, это легкая кислинка и мягкая сладость яблок, воплощенная в нежном креме и усиленная ароматом масла. А уже потом вы ощущаете хрустинку орехов и их насыщенный вкус. Вместе это очень гармонично. Нежное, мягкое лакомство, натуральный насыщенный вкус и умеренная сладость яблок. Вот так просто и очень вкусно. Спасибо за лайк, готовьте с удовольствием, готовьте красиво и радуйте своих родных и близких полезными десертами. Пока!